한 주간도 잘 지내셨습니까? Как у вас дела всю неделю? 오늘 또 우리 수요 성경 공부 모임을 계속 갖도록 하겠습니다. Давайте начнем наше занятие по изучению Библии в среду. 지난 시간에 했던 성경 공부가 유튜브를 통해서 이렇게 올라와 있습니다. То занятие, которое было в прошлый раз, есть, по-моему, в Ютубе тоже. 저도 이제 다시 들어봤는데요. Я переслушивал. 여러분들이 이렇게 이 시간 이 교회에 와서 또 이렇게 한번 또 듣고 또 나중에 시간이 됐을 때 유튜브를 또 들으시면 더 이렇게 깊이 있게 이해할 수 있을 것 같습니다. Вы можете тут находиться, слушать, можете переслушать еще раз по записи. Я думаю, что будете иметь тогда более глубокое понимание о Слове. 부족한 부분이 있더라도 여러 번 이렇게 듣게 되면 우리가 더 쉽게 이해할 수 있습니다. Если вам что-то вдруг непонятно, послушайте несколько раз, и тогда все будет понятно. 그래서 지난 시간 또 이야기했던 것들을 이렇게 요약을 하게 되면 우리가 말씀을 행한 것을 통하여서 하나님의 비전이 이루어지는 것을 보는 것입니다. В прошлый раз мы говорили, что через исполнение Слова Божьего исполняется видение Божье. 그러니까 우리 그리스도인의 삶은 은혜로 구원을 받아요. 은혜로. Мы говорим, что мы христиане спасены по Божьей 이 благодати. 구원은 하나님의 아들 예수 그리스도를 우리가 구원자로 받아들여서 Когда мы получаем спасение, когда мы принимаем Иисуса Христа своим Господом и Спасителем 영원한 생명, 구원을 얻게 되는 것입니다. и обретаем спасение, вечную жизнь. 그것이 우리 그리스도인의 삶의 출발. Это начало нашей христианской жизни. 자, 그러면 구원이라고 하는 것은 그 그리스도의 생명을 받아들이는 것부터 시작. Спасение начинается с того, что мы принимаем в себя жизнь Иисуса Христа. 그리고 과정이 있고 또 우리의 삶에 하나님의 비전이 이루어지는 것을 보는 것입니다. Потом есть процесс и есть тот момент, когда мы видим исполнение видения Божьего в нашей жизни. 그래서 여호수아를 통해서 우리가 볼 수 있는 것은 무엇이냐면 Что мы можем видеть через книгу Иисуса Навина? 그 이스라엘 백성들이 애굽에서 나온 사건, 우리는 그것을 구원의 사건이라고 이야기하죠. Когда Израиль вышел из Египта, мы назвали это спасением. 그리고 광야의 생활을 지나서 이제 가나안에 들어가게 되는 것입니다. Они проходят пустыню и входят, наконец, в ханаанскую землю. 하나님의 구원의 관점은요, 출애굽부터 시작해서 가나안에 들어간 걸 모두를 포함한다는 것입니다. Вообще взгляд Божьего спасения в том, что начиная от Египта до Ханаана, это все называется спасением Божьим. 우리 그리스도인들은 그 과정 가운데 있다는 것이죠. И мы, христиане, находимся в этом процессе. 특별히 이 여호수아를 공부하는 이유는 무엇이냐면 Почему мы изучаем именно книгу Иисуса Навина? 여호수아부터는 우리가 역사서. Это вообще первая историческая книга. 그래서 하나님의 말씀이 이루어지는 과정을 보는 것입니다. Поэтому мы изучаем процесс исполнения видения Божьего. 거기에 의미가 있다는 것이죠. В этом есть смысл. 자, 우리 지난 시간 나눠드린 프린트물 보시면요. Вот были у нас уроки в прошлый раз. 오록기다. 세 번째 페이지고 세 번째. И вот на третьей странице 우리 지난 시간에 마무리 짓지 못한 부분들이 있죠. та часть, которую мы с вами не закончили. 그래서 집에 가서 읽어보라고 했을 텐데 여러분들 읽어보셨는지 모르겠지만 Мы просили вас прочитать. Не знаю, насколько вы прочитали все это. 지난 시간과 이어서 같이 이제 마무리를 짓고 또 이렇게 다른 강의로 넘어가도록 하겠습니다. Давайте мы закончим прошлое занятие, а потом начнем новые. 자, 우리 5번째 줄에 보시면 Если мы с вами найдем вот эту третью страницу, 라즈무슬야츠라고 되어 있죠, 여기요. это, видимо, сверху размышлять означает декламировать. 네, 거기서부터 베르비 짤이라고 쓴 그 부분 앞에 부분을 좀 읽겠습니다. Прочитаем весь абзац до конца, до первого царства. Размышлять означает декламировать, то есть тихим голосом вслух читать. Размышление над Торой означает изучение, исследование Торы. Изучать и жить по Торе является движущей силой, которую Иисус Навин исполнит видением. Бог снабжает новым маслом, чтобы видение постоянно горело. Это закон через Моисея, то есть Слово Божье. Видение Божие должно гореть дровами под названием Слово Божье. Если исчезнет Слово Божье, видение погаснет. Видение питается и растет Словом Божьим. Израиль с Богом заключил завет. В ожидании самой великой войны Бог дает Иисусу Навину наставление, которое не касается войны. Это впечатляет. Победа в войне не зависит от военной силы или прекрасной тактики Иисуса Навина. Она зависит от того, насколько они будут слушаться Слова Божьего, потому что война принадлежит Богу. 네. 하나님께서 여호수아를 통해서 주신
비전은 무엇이었냐면 Какое видение Бог дал через Иисуса Навина? 약속의 땅을 차지하는 것이었어요. Вы займете эту обетованную землю. 그것은 구원의 모든 과정에 포함된 것입니다. Это все называется процессом спасения. 그러니까 오늘 우리 삶에 적용해 보면 Если это применить к нашей сегодняшней жизни, 저와 여러분들이 그리스도 안에서 말씀 가운데 꿈꾸고 바라보고 기도하는 것이 있을 것입니다. я думаю, что во Христе мы сами о чем-то мечтаем, на что-то взираем, о чем-то вообще молимся. 그것이 이루어지는 것을 보는 것이에요. И мы видим своими глазами, как это исполняется. 중요한 것은 하나님 안에서입니다. 하나님께서 원하시는 Что важно, чтобы это было желание Бога, чтобы это в Боге исполнялось. 하나님께서 저와 여러분들 한 사람 한 사람 통하여서 이루시고자 원하는 것. Есть желание Бога, которое касается каждого из нас. 그것이 비전이고 Это видение, 우리 삶의 방향입니다. 방향. направление нашей жизни. 그리고 거기에는 사명이 있어요. 사명. И там есть для нас миссия. 근데 이것이 우리의 그냥 노력이나 우리가 열심히 한다고 이루어지는 것이 아니라 Но это не исполняется, потому что мы будем стараться или прилагать к этому какое-то определенное усердие. 말씀을 따라 살아가는 것 가운데 이루어지는 것을 보는 것입니다. Видение исполняется тогда, когда мы сами поступаем по Слову Божьему. 그러니까 여호수아에게는 땅을 차지하라 이것이 비전이었어요. 땅을 차지하라. Для Иисуса, наверное, было видение: вы займете эту землю. 그러면 열심히 군사 훈련하고 사람들 이렇게 더 전쟁에 좋은 무기를 만들고 이것이 더 우리가 생각해 봤을 때 해야 될 일인 것 같지만 Тогда более логично для нас, как для людей, заниматься воспитанием армии, найти какое-то оружие для этой армии. 하나님 여호수아에게 영적인 것에 먼저 우선순위를 두고 А Бог делает так, что для Иисуса, наверное, становится приоритетом номер один, духовный приоритет. 그래서 말씀을 계속 묵상하고 그것을 따라 살아라고 이렇게 말씀하십니다. И Он повторяет ему снова и снова: размышляй над Словом Божьим и живи по этому Слову. 왜냐하면 말씀이 계속 우리에게 그런 연료를 공급한다는 것이에요. Почему? Потому что именно Слово снабжает нас таким постоянным топливом. 우리에게 계속 그런 어떤 젤라니에 우리가 마음의 소원함을 일으킨다는 것이에요. Оно зажигает в нас это постоянное желание сердца. 많은 사람들이 이제 하나님의 구원과 은혜 가운데 이렇게 신앙생활 하다가 Многие получили спасение по Божьей благодати, живут Божьей благодатью, 어느 순간 이 위기라는 걸 찾아요. 위기, но 문제가 у каждого 찾아요. наступает кризис, или, проще говоря, 여러 проблема. 가지 뭐 개인의 문제들이지. 문제. Какие-то личные 근데 проблемы. 이 문제를 뚫고 나가려면 Чтобы эту проблему пробить и двигаться дальше, 우리가 하나님께서 우리에게 주신 그 말씀을 따라 그 말씀을 가지고 나가야 됩니다. нам нужно идти вперед, держать за Слово Божие, которое Бог дал именно мне. 그래서 우리에게 분명한 확신이 있어야 돼, 확신. И мы должны быть в этом четко уверены, 하나님께서 나에게 약속의 땅 가나안을 주셨다. что Бог дал мне обещанную ханаанскую землю. 그것은 우리에게 다양하게 적용할 수 있습니다. Это можно по-разному как-то для нас применить. 우리 가족의 구원을 포함할 수도 있고 Возможно, это спасение моей семьи. 여러분들이 어떤 비즈니스를 통해서 이루고 싶은 어떤 원하는 것들 Или какие-то дела, которые бы хотел исполнить именно благодаря бизнесу. 또 삶의 다양한 그런 어떤 목표나 바라보는 그런 꿈과 소망들이 있을 것입니다. Какие-то мечты, надежды или желания нашей жизни. 그것은 다 사람들마다 다를 수 있지만 У каждого что-то свое. 그러나 그것을 이루어가는 방법은 동일하다는 것입니다. Но мы все достигаем этого одинаковым способом. 말씀을 따라 순종하고 나아가는 것. Каким способом? Послушанием Слову Божьему. 자, 여기 보면 토라, 율법, 하나님의 말씀을 묵상한다라고 나오잖아요. Здесь сказано о Торе, то есть о законе Божьем, над которым нужно размышлять. 그럼 묵상이 무엇인가, 묵상? А что такое размышление? 우리가 뭐 계속 그것을 이렇게 생각하면서 살기가 쉽지 않죠. На самом деле думать постоянно только о Торе непросто. 우리가 이 땅을 살아가면서 항상 우리 육신은요, 이 세상을 이렇게 접촉합니다, 접촉. Поскольку мы живем в этом мире, находясь во плоти, а плоть постоянно с этим миром соприкасается. 우리가 눈으로 보고, Мы что-то видим глазами, 뭐 손으로 만지고, к чему-то прикасаемся 뭐 이렇게 руками, 냄새 맡고, что-то мы обоняем, 맛보고. вкушаем. 육체는 항상 이 세상과 접촉하며 살아가죠. И плоть живет всегда, контактируя с этим миром. 그런다면서 자연스럽게 세상의 것을 받아들입니다. При этом, естественно, мы себя принимаем что-то мирское. 이 세상은 어떻게 보면 이 죄와 세상으로 가득 채워진 것들이 대부분이죠. А мир переполнен обычно грехом или злом. 근데 우리가 이 땅을 살아가면 자연스럽게 죄 가운데 흘러갈 수밖에 없습니다. Поэтому мы с вами живем на земле и вынуждены просто течь по течению этого греха, этого мира. 우리가 과연 어떻게 하면 말씀을 따라 살 수 있는가? Как можно тогда в таком случае жить по Слову Божьему? 그것은 우리의 생각이라고 하는 그 영역을 이렇게 잘 훈련하는 것이죠. 생각. Нужно воспитывать ту сферу, которая у нас и которая называется мыслями. 우리의 생각을 말씀 안에 두는 것입니다. То есть делать так, чтобы всегда мысли оставались в 그 Слове Божьем. 말씀은 우리가 뭐 기록된 말씀, 지식의 말씀도 있고, 기록된 Есть 말씀도 있고, записанное слово, то есть какие-то знания слова 또 есть. 영적인 느낌입니다. 느낌. Какое-то духовное 우리 ощущение есть. 살아계신 그리스도,
живой Христос. 자, 이게 왜 중요하냐면 Почему это так важно для нас? 토라 묵상, 이들에게 있어서 묵상의 훈련이라는 것은 무엇이냐면 Что для них означало размышлять над Торой? 저도 이것을 계속 한번 묵상해봤어요. 계속. Я тоже попытался размышлять об этом постоянно. 우리 그리스도인들은 어떻게 할 때 말씀을 따라 살 수 있을까? Как сделать так, чтобы христиане жили по Слову Божьему? 뭐 내 의지로 한다고 되는 게 아니거든요. Это не получится моей силой воли. 거기서 한 가지 중요한 원리를 발견, 원리. И там я для себя открыл такой важный принцип. 예. 우리는 이 영의 세계를 이렇게 알고 있잖아요. 영적인 세계. Мы с вами знаем, что есть духовный мир. 네, 그것은 말씀에 속한 것들이죠. 말씀. То, что относится к Слову Божьему. 하나님의 나라. Царство Божье. 이 영이라고 하는 것은요. 우리 영혼의 가장 깊은 곳에 있습니다. 잘 Дух находится в самой глубине каждого из нас. 자, 근데 이 영은 가장 강한 거죠. 강한 힘. Но на самом деле Дух — это самая огромная сила. 강력한 힘을 가지고 있어요. Оно имеет такую мощную взрывную силу в 그래서 себе. 이 영이 우리의 생각을 지배합니다. И вот этот Дух должен управлять нашими мыслями. 그리고 우리 생각은 우리의 행동, 우리의 삶을 지배하죠. Уже потом мысли управляют нашими действиями или нашей жизнью. 사람이 그냥 나쁜 일을 행하는 것이 아니잖아요. То есть человек же не делает какие-то необдуманные поступки просто так. 먼저 나쁜 생각, Он сначала подумал о плохом. 어떤 죄의 나쁜 습관들, Или какие-то у него есть плохие греховные привычки. 그것을 따라서 육신을 따라 살아가게 되는 것입니다. Он живет этими привычками, идя на поводу 그러면 корысти или похоти плоти. 우리가 말씀을 따라 산다는 것의 의미는 А жить по Слову Божьему 우리가 그리스도를 믿고 우리가 회개하고 돌이키는 것이죠. означает, что мы уверовали во Христа, мы приняли, и 그래서 мы отвернулись от всего вот этого. 더 이상 내가 육신의 생각을 따라 사는 것이 아니라 И поэтому я больше не живу плотскими помыслами. 생각도 육신의 생각이 있죠. 영의 생각. Есть помышления плотские, мы знаем. 육신의 생각이 있고 Есть плотские помыслы, 영의 생각이죠. есть духовные помышления. 뭐 너무 영이라고 하니까 너무 이렇게 복잡하니까 Когда мы говорим дух, это слишком для нас, видимо, запутано. 말씀. Ну, скажем проще, Слово Божье. 그리스도와 말씀에 속한 생각들. Есть мысли, которые принадлежат Христу и Слову 그래서 Божьему. 우리의 생각을 그렇게 말씀 안에 두는 계속 그런 훈련하는 것이에요. Нужно об этом себя тренировать, чтобы мысли всегда просто оставались в Слове Божьем. 그럼 자연스럽게 우리가 영의 생각을 따라 살아가는 그런 삶으로 변화된다는 것이죠. Тогда, естественно, мы с вами меняемся и начинаем жить духовными помышлениями. 우리가 그것을 위해서 기도하는 거 아니에요, 기도. Мы же с вами об этом и 나의 молимся. 의지를, 나의 어떤 육신에 속한 것들을 다 죽이고 Умерщвлять все плотское, все ветхое. 내 생각을 말씀을 안에 말씀 안에. А мысли оставлять в Слове Божьем. 그래서 우리의 삶이 하나님의 말씀으로 충만해지면 Если жизнь наша переполняется Словом 그 Божьим, 말씀이 우리의 삶을 이끌어가는 것입니다. тогда это Слово ведет нашу жизнь. 어디로 이끌어가겠습니까? Куда поведет? 하나님의 뜻을 따라 이끌어가는 거예요. По воле Божьей поведет. 그럼 자연스럽게 우리의 비전이 이루어지는 거예요. Тогда, естественно, исполняется и видение тоже. 그것을 우리는 삶의 축복이라고도 이해해요. Или это мы называем благословение нашей жизни. 우리가 신앙생활을 오래 해도 우리가 교회를 열심히 다녀도 뭔가 이렇게 마음 가운데 만족할 만한 것들을 누리지 못할 때가 많이 있어요. Часто бывает так, что мы ходим в церковь давно, верим давно, но в сердце нет удовлетворения настоящего. 뭐 기도해도 해결이 안 되는 거예요. Я молюсь, ничего не решается. 근데 그 가만히 곰곰이 이렇게 보면요, 우리가 여전히 말씀을 따라 살지 않고 Но если внимательно мы покопаемся в себе, мы поймем, что мы не 그냥 поступаем по Слову 여전히 Божьему, 옛 생각, 옛 생활, 옛 습관에 머물러 있는 거예요. но по-прежнему топчемся в своей ветхой жизни, в ветхих мыслях, в ветхой привычке. 여전히 애굽에 머물러 있는 애굽. То есть по-прежнему мы стоим в этом Египте, мы там топчемся. 그래서 하나님은 바로 가나안으로 들어가지 않고 Поэтому Бог сделал так, что израильтяне не вошли сразу в Ханаан. 광야의 과정을 두신 거예요. Они ходили по пустыне. 광야는 계속 실패. Пустыня — это постоянное поражение, 실패하고 또 실패하고. постоянно неудачи, провалы. 거기서 뭘 느낄 수 있어요? Что может 아. там чувствовать? 야, 이 육신에는 소망이 없구나. Оказывается, плоть безнадежна. 그걸 느껴야 되는 거예요. Нужно это там 우리가 뭐 почувствовать. 예수님 믿는다고 모든 게 해결되지 않습니다. Из-за того, что мы верим в Иисуса, все не решается в одно мгновение. 여전히 문제는 계속 가지고 있어요. Почему? Потому что проблемы остаются по-прежнему. 많은 사람들이 교회에 오면 모든 것이 해결된다고 생각해요. Многие считают, я пойду в церковь, у меня все решится в одно мгновение. 정작 본인은 말씀을 따라 살아가야 되는 것을 하나도 행하지 않아요. Но при этом сам человек даже не пытается жить по Слову Божьему. 우리가 예수를 믿는다는 것은 신앙의 출발. То, что мы верим в Иисуса, это только начало жизни 그거는 веры. 그냥 은혜로 주는 거죠, 은혜. Это дается нам по благодати. 그 다음부터는 훈련. А далее нас ожидает там воспитание, тренировка. 말씀을 따라 살아가는 훈련이. Чтобы мы жили по Слову Божьему, нас начинают воспитывать. 교회는 영적인 그런 신앙생활 훈련하는 것이죠, 훈련. Поэтому церковь — это место такой духовной тренировки. 우리가 그냥 뭐 모여서 기도하고 예배드린다고 모든 것이 다 해결되는 것이 아닙니다. Из-за того, что мы собираемся, поем псалмы, молимся, от этого не будет ничего решаться.
그것은 우리가 하나님을 이용하는 것이죠. Мы этим просто пользуемся, используя Бога в своих целях. 자신은 하나도 행하지 아니하고 Но при этом мы сами сидим, сложив свои ручки, и ничего не делаем. 그냥 축복만을 바란다면 Хотим только благословения. 그거는 종교죠, 종교. Это называется уже религия. 자기 생각, 자기 생각. Мои собственные мысли. 하나님께서 원하시는 것은 무엇이겠습니까? А чего хочет Бог? 여호수아서가 우리에게 가르쳐 주는 것은 Как Он учит нам через Иисуса Навина. 말씀을 따라 살아감으로써 하나님의 비전, 하나님의 뜻이 이루어지는 것을 보는 것입니다. Когда мы поступаем по Слову Божьему, учит эта книга, тогда и исполняется пред нами видение Божье. 그래서 이 토라 묵상, 이 하나님의 말씀을 묵상한다는 것은요. В этом размышлять над Торой, то есть над Словом 늘 Божьим, 우리의 생각을 하나님의 말씀 가운데 두는 것을 훈련하는 순간. означает воспитывать себя в том, чтобы оставлять эти свои мысли в Слове Божьем. 그것을 훈련한 좋은 방법이 있습니다. И для этого есть хороший способ. 저도 개인적으로 이렇게 늘 어떤 걸 행동하거나 말할 때 Когда мы что-то говорим или что-то хотим делать, 이것이 그리스도께서 기뻐하시는 것이. спросите хотя бы раз самого себя, это радует Христа? 저도 목사지만 그렇게 온전하지 못합니다. Я тоже пастор, но не такой совершенный. 저도 실수 많이 하고, Я часто ошибаюсь. 저도 화내고, Могу взорваться, 누구 미워할 때도 있고. кого-то возненавидеть. 근데 그런 것을 통해서 항상 실패하면서도 Через все это терплю постоянные поражения. 항상 마음 가운데 깊은 곳에 항상 그리스도에 대한 마음이 있어요. 그리스도. Но всегда все равно есть такое внутри ощущение Христа. 주님과 함께하고자 하는 마음. Я хочу быть все равно с Господом. 그러면 우리의 삶이 조금씩 변화된다는 거예요. Тогда жизнь будет понемножку и меняться. 그래서 우리는 이 땅을 살아가면서 하나님의 나라를 향하여 그 길을 가는 것입니다. Поэтому мы с вами живем на земле, достигая Царства Божьего. 사도 바울은 너희의 구원을 이루라고 돼, 이루라. И Павел говорит нам, чтобы мы совершали свое спасение. 우리는 하나님의 은혜로 구원을 받았죠. Мы все спасены Божьей 그래서 благодатью. 우리에게 선포된 것이 선포. Это для нас 우리가 провозглашение, 하나님의 자녀가 되었다. что да, ты стал чадом Божьим. 그것은 구원의 시작입니다. 시작. Но это всего лишь начало спасения. 그러나 우리에게는 신앙생활의 과정이 있고 Теперь у нас есть процесс жизни 또 веры. 하나님의 말씀이 이루어지는 것을 우리가 그것을 체험하고 그것을 풍성하게 누려가야 돼요. 누려가. Необходимо теперь дальше идти, чтобы видеть, как исполняется Слово Божие, чтобы этим наслаждаться с избытком. 그것을 이스라엘 통하여 그 역사서가 여호수아부터 시작된 역사서가 그것을 보여주죠. Это показывает нам исторические книги, начиная с книги Иисуса Навина. 그래서 하나님이 주신 비전은 하나님의 말씀으로 통하여 이루어진다는 거죠. Проще говоря, видение Божие исполняется через Слово Божье. 그래서 제가 이렇게 정리한 게 뭐냐면 구원은 은혜로 받고 К какому выводу я пришел? Ну, спасение мы получаем благодатью, 축복은 말씀을 통해서. а благословение через Слово. 우리가 구원을 위해서 노력할 것은 아무것도 없습니다. Ради того, чтобы получить спасение, мы с вами ничего не сделали и ничего не сделаем. 말씀을 지키고 율법을 따라 살아야 구원 얻는 것은 아니에요. Из-за того, что я соблюдаю закон, живу по слову, я за это не получу спасение. 하나님이 그것을 우리에게 너무나도 큰 선물 주셨어요. Бог дал нам этот огромный подарок. 그냥 예수의 생명이 우리한테 들어오기만 하면 В нас войдет жизнь Иисуса Христа. 그 아들이 우리의 모든 죄를 용서하시고 우리의 삶의 모든 죄와 저주로부터 해방시키셔서 И после этого Он дает нам прощение всех грехов, освобождает от всякого греха и беззакония. 하나님의 자녀로 삼아 주신 거예요. Он делает нас детьми Божьими. 그러면 우리는 하나님의 자녀답게 말씀의 은혜를 따라 살아가는 것입니다. И тогда мы с вами живем как дети Божьи, живя в этой Божьей благодати. 이게 우리 삶에 잘 안 되거든요. Но у нас это в жизни не так гладко получается. 우리가 이 수요 성경 공부를 통해서 우리가 이것을 계속 훈련하기 원합니다. Я бы желала, чтобы это могли воспитывать себя через такие вечерние 내가 занятия 좀 по 더 средам. 말씀을 따라 사는 삶을 변화돼야 되겠다. Я должен измениться так, чтобы больше жить по Слову Божьему. 그때 우리는 하나님께서 우리에게 이루시고자 하는 그런 놀라운 계획과 그런 비전들을 우리가 같이 이루어지는 것을 볼 수 있을 것입니다. Когда мы видим, как исполняется для нас видение Божье. 그래서 이스라엘이 여러분 이미 읽으셨는데 하나님께서 이스라엘이 하나님과 언약을 체결했죠. 체결하고. Израиль с Богом заключил завет, как мы читали. 그리고 가장 그에게 큰 전쟁을 앞둔 여호수아에게 하나님께서는 말씀을 따라 살아가는 것을 훈련하라고 말씀하셨죠. Ожидается самая великая война для Израиля, но при этом Бог говорит Иисусу Навину, чтобы он занимался изучением Слова. 여기 보면 사무엘상 17장 47절 여기 보면 읽겠습니다. 1 Царь 17:47 есть, прочитаем. 여기 «И 보니까 узнает весь этот сон, что не мечом и копьем спасает Господь, ибо это война Господа, и Он предаст вас в руки наши». Аминь.
전쟁은 야훼께 속한 거죠. 야훼. Война от Господа. 그러니까 우리 삶의 어떤 승리는요 하나님의 손에 달려 있는 것이에요. Проще говоря, победа в жизни зависит от рук Божьих. 하나님의 어떤 승리와 그 은혜와 복을 누리려면 Для того, чтобы победой и благодатью Божией наслаждаться, 말씀을 따라 그것을 살아갈 때 그것을 우리는 이루어진 것을 볼 수 있다는 거예요. нужно жить, поступая по Слову 그래서 Божьему. 우리 그리스도인들에게 삶에 있어서 중요한 것은 Поэтому что важно для нас в христианской жизни? 나는 은혜로 구원을 받았지. Я же спасен по благодати. 그러면 내가 구원받은 자로서 어떻게 살아야 되지? Значит, как я должен жить, если я спасенный? 그래서 신약 성경에도 사도 바울이 쓴 서신서를 보면 В посланиях апостола Павла в Новом Завете 항상 처음에는 믿음의 문제를 얘기해. 믿음의 в 문제. самом начале он разбирает все-таки вопрос веры. 그거 다른 게 아니에요. 은혜로 구원을 받았다는 거예요. То есть вы спасены благодатью. 그러면 두 번째는 뭐예요? Тогда что во-вторых у 그럼 вас? 우리가 어떻게 살아야 되지? Как нужно жить тогда таким людям? 말씀을 따라 사는 거죠. Вам нужно жить по Слову Божьему. 그 부분에 대해서 많은 우리 그리스도인들이 그것을 잘 행하지 못하고 있다는 거죠. И многие христиане с этим не справляются. 아니면 여전히 계속 과정 가운데 있는 거예요. Или по-прежнему находятся в этом 여러분 процессе. 실패도 괜찮습니다. 실패도. Можно терпеть поражение, ничего 실패하면서 страшного. 배우는 거예요. Ну, поражение потерпел, 아 научился. 진짜 내 노력으로 안 되는구나. Что, оказывается, моим трудом ничего не получается там. 그래서 우리는 더 그리스도를 의지하고 더 기도하게 되는 거죠. Но уже поэтому мне больше опираться на Христа, еще больше молиться мне нужно. 변화에 대한 기대, 꿈과 소망 있는 사람이 기도하는 것입니다. Я мечтаю о том, что я буду меняться, поэтому я молюсь об этом. 제가 그 얘기 많이 하잖아요. 믿음 있는 사람이 기도하는 것이지 Тот, кто имеет веру, молится. 믿음 없는 사람 기도도 안 해요. Тот, кто не имеет веры, он не молится. 뭐 기대하는 게 없는데 무슨 기도를 Он ничего не ожидает, поэтому о чем вообще ему молиться? 우리 이것을 계속 배워가는 거죠. Мы с вами это постоянно для себя имеем такое наставление. 내가 말씀을 따라 살아가고 Вот я буду жить 그러면 по 아, Слову, 진짜 하나님의 축복이 이루어지는구나. и тогда придет Божье благословение. 기도하면 진짜 이게 되는구나. Я буду молиться, у меня действительно все получится. 그것이 우리의 삶 속에서 이렇게 계속 훈련되어지는 것이죠. Мы себя в этом постоянно воспитываем. 그래서 우리는 하나님의 은혜를 체험하고 알아가는 것이에요. И поэтому сами испытываем и познаем Божью благодать. 이스라엘 백성들이 거기서 40년 동안 훈련했대요. 40년 И в 동안. этом воспитывался израильский народ 40 лет, 광야의 과정에서 그것을 배운 когда 것이죠. они ходили по пустыне. 그리고 이제 여호수아를 통해서 새로운 시대가 시작된 거죠. Начинается новая эпоха через Иисуса Навина. 그것은 말씀과 함께하는 세대고 Что за эпоха, в которой пребывает Слово Божье? 말씀을 실천하는 시대고 Это слово, когда Слово Божье 그 исполняется. 말씀의 축복이 이루어지는 것을 보는 세대가 Они видят своими глазами, как исполняется благословение, которое есть в Слове Божьем. 결국 저와 여러분들의 신앙생활은 이러한 모습이 돼야 된다는 거예요. И в конечном итоге нужно иметь нам такую же жизнь веры. 내가 말씀을 따라 순종하면서 Вот я буду жить в послушании Слову Божьему. 내 생각이 늘 그리스도와 함께하면서 Всегда мои мысли будут пребывать со 그래서 Христом. 나의 삶 가운데 하나님의 그런 놀라운 축복이 이루어지는 것을 보는 것이죠. И тогда я буду видеть своими глазами, как в моей жизни исполняется Божье благословение. 나의 생각이 그리스도 하나가 있기 때문에 이미 Мои мысли уже едины со Христом. 나의 생각이 하나님의 뜻과 하나가 된다면 Если мои мысли стали едины с волей Божьей, 자연스럽게 우리의 삶 가운데 하나님의 그런 축복이 이루어질 수밖에 없다는 거예요. тогда, естественно, будет исполняться в нашей жизни Божье благословение. 우리가 노력하고 애쓰고 힘써서 되는 것이 아니라 Не потому, что я старался, я потел, я что-то делал для этого. 진짜 우리가 그리스도와 하나가 되는 Но 말씀. когда един по-настоящему со Христом, с Его Словом, 그렇게 우리의 삶이 신앙적으로 이렇게 성장하고 성숙해 나가야 돼. тогда мы с вами имеем такую зрелую, возрастающую веру. 우리는 다 동일한 은혜를 체험했습니다. На самом деле мы испытали все одинаковую благодать. 그것은 구원의 은혜죠, 구원의 은혜. То есть благодать спасения. 그러나 이제 그 구원은 가나안에 들어가는 것까지 포함한다는 거죠. Это спасение включает в себя вход в Ханаан. 시작은 다 똑같아, 시작. Все начали одинаково. 그러나 어떤 사람들은 광야의 과정 가운데 있는 사람도 있고, Кто-то до сих пор находится в пустыне. 어떤 사람은 가나안의 축복을 누린 사람도 있고, Кто-то уже наслаждается благословением Ханаана. 어떤 사람은 가나안에 들어갔다가 Кто-то уже вошел в Ханаан 또 그냥 광야의 삶을 돌아오는 사람도 있고, и вернулся обратно в пустыню. 더 나락으로 떨어지면 다시 그 애굽으로 가는, 세상으로 다시 돌아가는 И 사람. он катится по наклону, то снова окажется в Египте, в рабстве. 그 누가 책임져 주겠어요? Кто за это несет ответственность? 우리 스스로가 책임져요, 스스로. Мы сами. 아, 내가 진짜 좀 변화돼야 되겠다. Мы должны меняться. 어떤 사람은 끊임없이 막 이렇게 뭔가 신앙생활 열심히 하고 내 생각대로 이렇게 막 하다가 안 되는 사람들, 안 되는 사람. Есть люди, которые такие усердные верующие, но они усердны по своим меркам, по своим мыслям. У них ничего не 그러니까 많은 получается. 사람들이 교회를 떠나죠. Поэтому многие уходят из церкви. 우리가 이 여호수아서를 그래서 공부하는 거죠. 그래서 Нужно изучать книгу Иисуса Навина 네, 우리 말씀을 따라 사는 것들을 훈련하는 것이 우리에게 부족하다. и понимать, что нам не хватает воспитания по Слову 네, Божьему. 그것을 우리가 이 여호수아를 통해서 함께 배워야 됩니다.
Нужно этим заниматься через изучение Иисуса Навина. 그래서 하나님의 구원은 하나님의 축복은 말씀을 따라 살아가는 것을 통해서 이루어진다. Благословение Божие исполняется тогда, когда мы идем за Словом Божьим, поступаем по Слову. 그거에 대한 체험이 있어요, 체험. Мы должны иметь личный опыт, 그거에 대한 확신이 있어야 돼요. быть в этом уверенными. 자, 여기 보면 이제 또 한 가지 흥미로운 이슈화진 여기 있죠. Еще один 또, примечательный 자, пункт, да, 그 부분을 한번 읽겠습니다. прочитаем. 자, 이 부분은요. 쭉 한번 읽고 나서 제가 간단한 설명을 마칠게요. Прочитаем, видимо, от начала до конца, а потом я коротко поясню. 뭐가 흥미로운지 한번 보겠습니다. Что за примечательный пункт? 자, 함께 읽겠습니다. Прочитаем, если есть у вас. Книга Иисуса Навина относится к ранним пророческим книгам. Еврейская Библия делит Ветхий Завет на 3 большие части. Тора, Пятикнижие Моисея, Невиим, пророческие книги, Кетубим, поэтические книги. Невиим делится на ранний и поздний. Ранний – это Иисус Навин, Судей, 4 книги царств. Поздний содержит большие и малые пророческие книги. Большие пророческие книги Исаия, Еремия, Иезекииль. Малые пророческие книги от Осии до Малахии 12 малых книг. Наша Библия следует оглавлению Септуагинты. Это перевод на греческий еврейской Библии. Книги еврейской Библии, книга Иисуса Навина является началом ранних пророческих книг. Последняя книга поздних пророческих книг – это Малахия. Центр пророческих книг – это Тора, которую Бог заповедал рабу своему Моисею. Первая глава книги Иисуса Навина учит размышлять, исполняя Тору. Последняя книга Малахии гласит: «Помните закон Моисея». Центр веры Яхве – это не лучший в истории Израиля лидер Моисей и не пророки, которые слышали напрямую Слово Божье. И Моисей, и пророки зависимы от авторитета Божьего. Центр веры Яхве – это Тора, то есть Слово Божье. Центр христианской веры – это не святые и не традиции, а Слово Божье. Первая глава книги Иисуса Навина открывает эпоху веры Слова. Имя Иисуса Навина, преемника Моисея, означает «Яхве есть спасение». Обетование, данное Иисусу Навину, сопровождение, то есть «Я буду с тобою», поддержка, будь тверд и мужествен, путь исполнения видения, размышление над Торой и исполнение Торы. Сравнение миссии Моисея и Иисуса Навина. Миссия Моисея – это избавление руководства. Миссия Иисуса Навина – завоевание и распределение. 아멘. Аминь. 그래서 여호수아 1장은 말씀의 신앙 시대를 열어줍니다. Первая глава книги Иисуса Навина открывает эпоху веры Слова. 자, 제가 우리 첫 시간, 두 번째 시간 구약의 성경을 나누는 카테고리를 말씀드렸잖아요. Я говорил на первых 2 занятиях, видимо, о том, как вообще какие категории в Ветхом Завете. 지금 우리가 보는 성경은 70인요. 헬라어 번역본이라고 그래서 То, что у нас есть, это вообще перевод Библии на греческий язык, то есть Септуагинта. 우리 맨 마지막 페이지 여러분들 보시면 네 가지로 나눈다고 말씀드렸잖아요. И вот самая последняя страница, мы говорили, у нас 4 пункта. 네, 그래서 우리가 뭐 많이 들었으니까 아시죠. Мы это часто слышали, поэтому, я думаю, это знакомо. 토라, 율법, 모세오경. Пятикнижие Моисея, то есть книги закона. 자, 그 다음에 역사서, Потом исторические книги, 그 다음에 성문서. поэтические книги. 예언서. И в конце 그게 이제 пророческие. 오늘 저와 여러분들이 가지고 있는 루스키 성경의 그 분류입니다, 분류. Это оглавление Библии на русском, которое сейчас у нас есть. 근데 이 구약성, 히브리어로 기록된 성경에 보면 Но есть Библия на еврейском языке. 세 가지로 기록돼 세 И 가지. там вот 3 категории. 네, 토라, 율법, То есть книги закона Тора, 네, 케투빔, 그다음에 потом, 케투빔이니까 이제 역사서, потом есть там книги исторические, 느비임은 예언서, пророческие книги 케투빔 성문서. и кетубим, поэтические 여러분 마지막 книги. 페이지에 있는 거예요. Это последняя страница первого 자, урока. 느비임이라고 하는 것은 예언서인데 예언서. Невиим – пророческие книги, 하나님의 말씀입니다, 말씀. то есть Слово Божье. 자, 근데 이곳에 보면 전기 느비임이 여호수아부터 시작을 하고 Сказано, ранние пророческие книги начинают от Иисуса Навина, 후다로인 느비가 후기 느비임이 말라기로 끝나는데 а поздние заканчиваются Малахией. 그게 여호수아의 1장과 말라기 4장이 함께 말씀의 짝을 이룬다는 거예요. Проще говоря, 1 глава Иисуса Навина и 4 глава Малахии между собой находятся в паре. 그래서 그것을 이렇게 하나의 특징으로 기록해 놓은 것입니다. И вот как особенность это здесь отражено. 그래서 하나님의 종 모세를 통해서 하나님의 말씀이 주어졌죠, 말씀. Слово Божие дано через раба Божьего, через Моисея. 그리고 그 이스라엘 백성들이 하나님의 백성들이 그 말씀을 따라 신실하게 살아가는가. Живет ли верно тогда израильский народ по этому слову? 그래서 여호수아를 통해서는
말씀을 따라 살아라라고 말씀하셨고 Через Иисуса Навина Господь говорит, чтобы они поступали по 또 Слову. 말라기에 가서는 뭐라고 나와요? О чем Он говорит в Малахии? 아까 4장 4절에 보니까 Как мы читали с вами, 호렙에서 모든 이스라엘 위하여 내 종 모세에게 명령한 법, 곧 율례와 법도를 기억하라. 기억하라. Малахия 4.4. Помните закон Моисея, раба моего, который заповедал ему на Хариве для всего Израиля, равно как и правила и уставы. 말씀을 따라 살아라. То есть живите по Слову, 말씀을 기억하라. помните 결국 Слово. 우리 신앙생활의 중심은 말씀이라는 말씀. То есть в итоге центром нашей веры является Слово Божье. 이제 신약에 오면 것이 말씀이고 그리스도시고 그리스도. Или в Новом Завете это Христос. 그래서 그리스도로 충만해지는 것이 성령 충만해. Преисполняться Христом, Духом Святым. 그래서 말씀과 성령으로 충만한 삶. Преисполняться Словом Божьим и Духом Святым. 이것이 어찌 보면 가나안의 삶이다. 가나안. Вот это жизнь в Ханаане. 가나안은 말씀이 이루어지는 것을 보는 것입니다. Ханан, то есть когда мы видим, как исполняется Слово Божье. 성령 충만은 우리가 하나님의 뜻이 이루어지는 것을 보는 것이에요. Исполнение Духом Святым тогда, когда мы видим исполнение Слова Божьего. 그리스도와 하나 된 삶을 살아내는 것입니다. Когда мы живем в единстве со Христом. 진짜 하나님 안에 있는 모든 풍요로움과 축복과 능력을 누리는 삶. Наслаждаемся в Боге всем изобилием. 그것이 우리 안의 삶에 이루어지는 것을 보는 것입니다. И мы видим, как это исполняется в нашей жизни. 그러니까 우리의 삶이 출애굽부터 가나안에 들어가는 모든 것들이 이루어진다. Поэтому должно все исполняться от нашего исхода до входа в Ханаан. 그리고 궁극적으로는 우리가 이 땅의 삶을 영원한 하나님 나라를 위해서 준비하는 시간이라는 것입니다. Мы с вами живем на земле, готовя себя к вечности. 자, 그것이 바로 말씀이 주는 은혜요, 능력이요, 축복이라는 거예요. Это благодать, сила, это благословение, которое дает именно Слово Божье. 그래서 우리 믿음 생활 한번 점검해보는 점검. Нужно проверять поэтому свою веру. 우리는 구원의 문제에서 고민할 필요는 없어요. Когда мы говорим о спасении, нам не нужно здесь ломать голову. 아, 내가 구원받았는가 받지 않았는가? Спасен я или не спасен. 그건 고민할 필요가 없어요. Об этом не нужно думать. 구원은 믿음으로 받는 거예요. Потому что спасение веры 입술로 получаем. 고백하면 받는 거예요. Исповедуем устами, значит, получили 그리스도를 спасение. 받아들이면 다 받는 거예요. Принимаем Христа, значит, спасены уже. 사람들이 왜 구원의 문제에 대해서 고민하냐면 Почему люди сомневаются в вопросе спасения? 여전히 내 삶에 변화가 나타나지 않으니까. Потому что в моей жизни по-прежнему ничего не меняется. 나 거듭났나? Рожден ли я 나 진짜 свыше? 구원받았는가? Спасен ли 나 по-настоящему? 신앙적인 회의를 가다 회의. Какой-то вот скепсис в вере появляется. 계속 컨플릭, 갈등 있는 거죠. И какие-то конфликты внутри самого 그거는 себя. 사단이 가져다 좀 Это 사단. от сатаны. 네. 우리는 구원의 문제에서 더 이상 고민할 필요는 없어요. В вопросе спасения больше не нужно сомневаться. 나는 구원 받았습니다. Я спасен. 믿음으로 선포하면 되는 거예요. Веры провозглашаю, и все. 사단이 항상 말해. А сатана всегда что? 구원받은 사람의 삶이 왜 그래? А если ты спасен, почему ты так живешь? 이 말씀을 따라 살아가는 것은요, 우리의 문제. А как мы сами живем? Мы же сами в этом проблема. 네. 우리가 거기에 대해서 훈련하고, 내가 회개하고, 돌이키고, 말씀 따라 살아가겠다라고 우리가 작정하면 되는 거예요. Нужно просто решиться, я в этом каюсь, я буду жить по Слову Божьему, я принимаю такое решение. 이게 진짜 우리의 신앙생활이 되는 것이죠. И тогда будет по-настоящему жизнь веры. 여호수아를 통해서 우리는 그것을 이제 배웠고. Это будем изучать через Иисуса Навина. 그래요. 내 삶에 여러 가지 풀리지 않는 어떤 숙제. Есть какие-то задания или задачи в моей жизни, которые по-прежнему не решились. 왜 여전히 Задачи. 변화되지 않고 Вот почему я до сих пор не 하나님의 изменился? 축복을 누리지 못하는가? Почему до сих пор не имею Божьего благословения? 그거에 대한 해답도 다 이미 주셨어요. Ответы уже тоже даны. 말씀을 따라 살아라. Живи по Слову, 말씀을 묵상하고 размышляй над Словом. 말씀이 나의 삶 가운데 이루어지는 Слово должно исполняться в твоей 말씀과 жизни. 하나가 되고 Ты должен быть един со Словом, 내 그리스도의 뜻과 하나가 되고 должен быть един с волей 내가 Христа. 더 이상 육신의 생각과 육신이 원하는 것을 따라 살지 말고 Не живи по мышлениям плотским или желаниями похоти своей, 영의 생각, 말씀, но живи по мышлениям духовным, то есть 성령을 Словом 따라 Божьим. 살아가는 Поступай по Духу Святому. 이것이 토라, 묵상, 말씀을 묵상하는 자의 삶이라는 거죠. Это же и те, кто размышляет на Тору, то есть над Словом 그래서 우리가 Божьим. 한번 매일매일 한번 훈련해 보는 훈련. Нужно об этом заниматься с самого воспитания каждый день. 여러분들이 내일 이렇게 아침에 이렇게 눈을 뜨면 Вот вы завтра утром откроете глаза, 마음 가운데 이렇게 고백하는 것입니다. и в сердце вы должны исповедовать. 오늘 내가 주님과 함께 살겠습니다. Сегодня, Господь, я буду жить вместе с 내가 Тобой. 순간순간 주님의 이름을 부르겠습니다. Буду каждое мгновение призывать Твое имя. 내 생각을 항상 그리스도에게 두겠습니다. И всегда мои мысли будут оставаться во Христе. 내가 어떤 것을 행동하기 전에 Прежде чем о чем-то подумать или сделать, 생각하거나 말하거나 행동할 때 сказать что-то, 먼저 그리스도를 인식하는 거예요. я сначала буду осознавать Христа. 이것이 말씀에 합당한가? Это позволю ли буду я поступать вообще? 이것이 그리스도께서 원하시는 것인가? Хочет ли этого Христос? 하나님 기뻐하시는 뜻인가? Это радует ли Бога? 그것이 계속 우리의 삶 가운데 계속
나타나지는 것이죠. Это должно у нас в жизни проявляться постоянно. 그게 토라 묵상입니다. 토라 Это размышление над Торой. 항상 말씀을 되새기면 То есть всегда 되뇌입니다. переваривать в себе Слово Божье. 우리 생각 안에 말씀을 두는 것이죠. Оставлять в мыслях Слово Божье. 그래서 우리가 항상 그것을 말씀의 기준을 따라 살아가는 것이에요. Иметь стандартом Слово Божье. 그것은 종교나 어떤 율법이 아닙니다. Это не религия, это не закон. 하나님의 자녀로서 살아가야 될 모습인 거예요. Но это образ детей Божьих. 하나님의 백성으로서, Образ народа Божьего. 구원받은 자로서. Спасенных людей. 그래서 여러분, 말씀을 따라 살면 진짜 하나님의 축복이 이루어지는 것을 볼 수 있습니다. Поэтому, когда мы поступаем по Слову Божьему по-настоящему, мы видим, как исполняется Божье благословение в нашей жизни по-настоящему. 우리는 은혜로 다 구원을 이미 다 체험했어요. Мы все уже спасены по благодати. 우리의 죄는 다 이미 용서받았어요. Наши грехи уже прощены. 이제 그 이후에, 이제 구원받은 이후의 문제죠. 이후의 문제. Что дальше? Вот это уже вопрос. 삶의 실제적인 문제들. Начинаются такие практические вопросы 내 삶에 жизни. 다가오는 수없이 많은 그런 어떤 시험과 환란과 그런 어려움들 있잖아요. Есть куча проблем, трудностей, которые надвигаются на мою жизнь. 육신의 어떤 문제도 있고, 죄의 문제도 있고. Какие-то проблемы греха или 이거는 плоти. 말씀을 가지고 붙잡고 그것을 뚫고 나가는 것이에요. Нужно взяться за Слово Божие, через все это идти, просто двигаться вперед. 그러면 우리가 여호수아가 하나님의 말씀 붙들고 모든 하나님의 그 가나안 땅을 차지한 것처럼 Как Иисус Навин, держа Слово Божие, завоевал хананскую землю. 우리도 말씀과 함께 이 땅에서 승리하는 하나님의 그런 축복을 누리는 삶을 살 수 있게 된다. Также мы будем, держать Слово Божие, жить на земле, побеждая, наслаждаясь благословением. 그것이 여호수아의 중심 메시지인 것입니다. Это центральное послание книги Иисуса Навина. 자, 오늘 두 번째인데 두 번째. Сегодня второй урок, 자, наконец. 두 번째 이제 여러분들 오늘 나눠드린 두 번째 거 오늘 거 Есть второй урок у нас сегодня. 받으셨죠? Получили все, да? 자, 제마가 뭐예요? 제목이 뭐예요? Как называется второй урок? 이방인 Успеха 출신 갈렙의 성공 이야기. Халев. 자, 이방인 출신. История успеха язычника. 네, 이제 갈렙이라고 해서 갈렙. И там есть Халев. 자, 여호수아도 말씀을 따라 살아가서 하나님의 축복을 누린 사람이었고요. Иисус Навин жил по Слову Божьему и испытал в жизни Божье 그리고 благословение. 또 하나의 중요한 인물이 바로 갈렙이죠. 갈렙. Еще один важный герой, его зовут Халев. 갈렙도 하나님의 말씀을 따라 살면서 충성스럽게 하나님을 따라가서 그 축복을 이루어진 것을 본 사람이에요. Человек, который верно поступал по Слову Божьему, шел за обетованием и увидел исполнение этого благословения в своей жизни. 자, 우리 말씀 보겠습니다. 말씀. Давайте 여호수아 найдем. 14장. Иисус Навин, 14 глава, 네, 6절로 15절 말씀. 6 по 15. 자, 말씀 먼저 읽고 이걸 읽겠습니다. Прочитаем сначала. 같이 읽겠습니다. 6절로 Давайте 15절 читать 6 말씀. по 15. Сыны Иудины пришли в Галгал к Иисусу, и сказал ему Халев, сын Иефонии, кинезиянин: «Ты знаешь, что говорил Господь Моисею, человеку Божию, а мне и тебе, Кадес Варне. Я был 40 лет, когда Моисей, раб Господень, посылал меня из Кадес Варне смотреть землю, и я принес ему ответ, что было у меня на сердце. Братья мои, которые ходили со мною, привели в робость сердца народа, а я в точности следовал Господу Богу моему. И клялся Моисей в тот день и сказал: земля, по которой ходила нога твоя, будет уделом тебе и детям твоим навек, ибо ты в точности последовал Господу Богу моему. Итак, вот, Господь сохранил меня в живых, как Он говорил. Уже 45 лет прошло от того времени, когда Господь сказал Моисею слово сие, и Израиль ходил по пустыне. Теперь вот мне 85 лет, но и ныне я столько же крепок, как и тогда, когда посылал меня Моисей. Сколько тогда было мне силы, столько и теперь есть для того, чтобы воевать и выходить и входить. Итак, дай мне сию гору, о которой говорил Господь в тот день, ибо ты слышал в тот день, что там живут сыны Янаковы, и города у них большие укрепленные. Может быть, Господь будет со мною, и я изгоню их, как говорил Господь». Иисус благословил его и дал в удел Халеву, сыну Иефонину, Хеврон. Таким образом, Хеврон остался уделом Халева, сына Иефонина, кинезиянин, до сегодня, за то, что он в точности последовал повелению Господа, Бога Израилева. Имя Хеврона прежде было Кириаф-Арбы, как назывался между сынами Янака один человек великий, и земля успокоилась от войны. Аминь. 자, 이 갈렙이라고 하는 인물은요. Человек по имени Халев, герой. 성경에 보면 이방인 출신이었으면 무슨 이방인. Библия говорит, что он был язычником. 자,
우리가 흔히 이 출애굽기를 볼 때 하나님이 선택한 백성 이스라엘. Когда мы читаем книгу Исход, мы видим там избранный Богом израильский народ. 그 민족은 다 히브리 민족이라고 생각할 수 있습니다. И мы считаем, что в этом народе были все абсолютно только 네, евреи. 출애굽기를 자세히 읽어보면요. Если мы читаем внимательно книгу Исход, 그 땅에 이스라엘 사람과 함께, 그러니까 히브리 민족과 함께 거했던 뭐 종들이나 함께 했던 이웃들 중에 함께 나온 자들이 있습니다. 함께 나온. там были те, которые вышли из Египта вместе с израильским народом, то есть не только евреи. 그래서 우리 구약 성경을요, 히브리 사람들의 구원, 그러니까 이스라엘 민족의 구원의 이야기라고만 보면 안 된다. Поэтому нельзя считать Ветхий Завет историей спасения только израильского народа. 그러니까 이 구출애굽 당시에는 이방인들도 함께 구원 얻은 것이에요. Во время исхода из Египта язычники тоже получили спасение. 그래서 하나님의 구원은 신앙 공동체, 하나님을 믿는 사람들에게 주신 것이지. Спасение Божие дается тем людям, которые веруют в Бога. 특별히 저 사람들이 이스라엘, 하나님 선택한 민족이라고 해서 구별해서 준 것은 아니라는 거예요. Не потому, что они израильтяне, избранный народ, дается им спасение. 그래서 구원의 확장성을 이야기하고. Это говорит о расширении спасения. 자, 이게 왜 중요하냐면, Почему это важно для нас? 자, 오늘 이 땅을 오늘날의 삶으로 적용, 오늘날의 삶으로. Если применить к нашей жизни сегодня. 갈렙의 이야기가 왜 중요하냐면, Почему для нас важна история Халева? 사람들은 항상 이 땅을 살아가면서 모든 것이 불평등하다고 해요. 불평등. Люди живут на земле и считают, что все несправедливо на земле. 어떤 사람은 뭐 태어날 때부터 부자인 사람도 있고. Кто-то от рождения родился в богатой семье, поэтому он богат. 오늘날 가장 이 땅, 뭐 가장 힘든 것이 뭐냐면 그런 거예요. 아마 물질적인 문제일 거예요. 물질. Возможно, сегодня самая трудная проблема – это все-таки материальная проблема. 뭐 정신적인 문제도 더 뭐 힘들 수도 있지만. Или бывают такие внутренние душевные проблемы, которые тяжелее. 이 사람들의 삶 가운데 가장 이 물질의 문제가 많이 엮여 있습니다. Но чаще всего людей именно волнуют материальные проблемы. 뭐 어떤 사람은 태어날 때부터 부자인 경우도 있고. Кто-то от рождения родился богатым, поэтому богат. 뭐 어떤 청년 세대 보면. 뭐 저 사람 뭐 이렇게 특별히 일하지 않고 놀지 않아도 집에 돈이 많아. Или, например, молодой человек, на которого смотрит и говорит, он особо ничего не делает, но у него все равно дома много денег. 아 근데 어떤 사람은 내가 아무리 열심히 노력하고 일을 해도 뭐 집 하나 사기 힘들어. Другой вкалывает с утра до ночи, но он даже не может позволить себе купить дом. 그러면서 다 모든 것들을 다 그냥 불평과 원망 가운데 포기하는 삶이 많이 있다는 것이죠. Люди поэтому многие недовольны, и они многие жалуются. 우리 신앙인들. Это про нас, верующих. 우리 그리스도 안에서 우리에게 주어진 가능성은 뭘까? Какие возможности даны нам во Христе тогда? 어떻게 보면 이 이스라엘 백성이라고 하는 입장에서 생각 이스라엘. Если говорить с позиции израильского народа, 여기에 이 성경에 기록된 많은 사람들의 이야기를 보면 есть история многих людей, записанная в Библии. 히브리 민족, 그러니까 이스라엘 민족에게만 기록된 것이 아니라는 거예요. Это касается не только еврейского народа. 중간중간 이방인들 중에 하나님을 믿었던 사람들의 이야기가 나와요. Поскольку там есть истории язычников, которые также веровали в Бога. 그러니까 우리는 어떤 내 출신이나 내가 가진 나의 어떤 배경. Поэтому, если так говорить, наше происхождение 그것을 통해서 하나님이 일하시지 않는다는 거죠. или 분명. какие-то наши жизненные условия не определяют нашу веру в Бога. 이 진짜 하나님의 말씀을 따라 살아가면요. Если мы живем по-настоящему по Слову 이 Божьему, 우리의 모든 환경, 우리가 어떤 제한하고 있는 그 모든 것들을 뛰어넘는다는 거죠. тогда можем превзойти любые преграды, ограничения. 아, 저는 좀 이것을 우리 그리스도인들 어떤 청년, 우리 뭐 젊은 세대가 이것을 좀 이렇게 깊이 생각해봤으면 좋겠어요. Я бы желал, чтобы об этом особо глубоко задумалось наше молодое поколение христиан. 아니, 많은 사람들이 사실 힘들어하거든요. На самом деле всем трудно. 저도 이렇게 신앙 상담 해보면 이게 안 되니까 힘들어하는 거예요. 내가 뭐 아무리 노력해도 안 되니까. Люди приходят и говорят, вот как бы я ни старался, мне не получается. 노력한다고 풀릴 문제가 아닌 거예요. Это не те проблемы, которые решаются нашим старанием. 이거는 말씀과 함께 하나님의 그런 풍성한 것들이 이루어지는 것이 나타나. Выход только один. Ты должен исполнять Слово Божье, тогда ты видишь своими глазами, как проявляется благословение с 뭔가 이거는 избытком. 말로 설명할 수 있는 부분이 아니에요. Это, то есть, нельзя пояснить словами. 신앙 영의 세계 속에 이루어지는 부분, 영의 세계. Это то, что совершается в духовном мире. 그래서 갈렙은요 태생적으로 이방인 출신, 이방인. Халев был из язычников, 그러나 그가 지도자까지 돼, 지도자. но он стал даже лидером. 유다 지파를 대표하는 사람으로서 리더로서 세워진 것이. Человек, который стал начальником колена Иуды. 그 사람의 이야기인 것이. Вот история о 그 нем. 제목이 이방인 출신 갈렙의 성공 이야기입니다. История успеха язычника Халев. 집에 가서 읽으시면 돼요. Прочитайте дома, вы все поймете. 다음 시간에 오시면
Приходите в следующий раз. 제가 한 5분이나 10분 정도 딱 써서 요약하고 알려드리고, Я вам скажу коротко, минут 5-10, 그리고 여호수아 마지막 부분 공부할 거예요. и мы закончим изучение книги Иисуса Навина. 이거는 집에 가서 한 2-3번 읽어보면 다 이해할 수 있는 내용. Можно прочитать дома 2-3 раза, будет вполне понятно. 그리고 다음 주에 오시면 갈렙에 대한 포인트, 그분이 가졌던 그 사람의 어떤 성공의 이야기, 신앙적인 관점에서 잠깐 설명하고, В следующий раз я поясню просто коротко основные пункты веры Халева. 또 다음 주제로 이제 공부하도록 И 하겠습니다. мы будем разбирать следующий урок. 자, 오늘도 이제 기도해야 돼요, 기도. А сегодня мы должны 제가 молиться. 항상 말씀드리잖아요, 기도. 네. 성경 말씀 30분 공부하면 30분 기도해야 됩니다. 30 минут было изучение слова, значит, должно быть 30 минут и молитвы. 그래야 우리 삶에 변화가 나타나요. Тогда в жизни будет изменение. 이 말씀 들으면 조금 깨달아. Когда мы слушаем слово, мы немножко 이 понимаем. 마음 가운데, 아, 그래, 나도 한번 해봐야지. И мы говорим, а я хочу так попробовать. 근데 이게 실질적인 삶 가운데 이루어지려면 Но чтобы это стало уже практикой, 기도가 연결돼야 돼요. надо молиться. 그래서 이 시간 여러분 기도할 때는요, Поэтому будем молиться, 선포. провозглашая. 주여 내 삶에도 여호수아와 같이 하나님의 말씀을 따라 살아 순종하면서 하나님의 뜻이 이루어진 것을 보기 원합니다. Я желаю, Господь, как Иисус Навин, который поступал по Слову Божьему, видеть исполнение Слова Божьего, воли Божьей в моей жизни, 갈렙도 마찬가지였어요. как Халев. 그런 이방의 출신이었고 Хотя он был язычником 아무도 인정받지 않는 그런 삶이었지만 и жил той жизнью, которую никто не признавал. 오직 하나님의 말씀을 따라 살았을 때 그 Но он жил только по Слову Божьему 유다의 지파를 대표하는 리더가 되는 и 자리까지 стал 올라왔어요. начальником колена Иуды. 오늘 이 시대에도 하나님은 믿음의 사람을 찾습니다. 믿음의 사람. Сегодня Бог ищет также человека 그 веры. 믿음은 뭐냐면 내가 말씀을 따라 살겠노라고 작정하는 사람, 작정. Что такое вера? Я буду жить по Слову Божьему. 그것은 내가 어떤 환경이나 나의 어떤 그 주변을 탓하지 않고 Не обвинять кого-то или что-то, 내가 오직 하나님만을 바라보고 내가 살겠습니다. но буду жить, взирая только на Бога. 거기에서 끊임없이 끈질기게 기도하고 믿음으로 나아가는 것이. Я буду настойчиво, упорно молиться по Слову Божьему и двигаться вперед. 언제까지? До каких пор? 말씀이 이루어진 걸 볼 때까지. Пока не увижу, что исполняется Слово Божье. 우리에게 그것이 필요합니다. Нам нужно это. 여러분 무엇을 꿈꾸고 계십니까? 제가 О чем мечтаете вы? 하나님 안에서 말씀을 통해서 무엇을 꿈꾸고 있습니까? Через Слово Божье в Боге о чем вы мечтаете? 여러분 무엇을 이 땅 가운데 이루어지길 원하십니까? Что бы вы хотели, чтобы на земле для вас могло исполниться? 그것을 우리는 하나님께 기도해야 돼요. Нам нужно об этом молиться. 하나님, 나에게 그런 비전을 주십시오. Дай мне такое видение, Бог. 하나님께서 나의 삶을 통해서 이루어주고 원하시는 것. Что ты хочешь через меня исполнить? 네. 그것을 발견해야 되고 Нам нужно для себя это открыть. 그것을 이루기 위해 내가 말씀을 따라 살겠노라고 내가 기도해야 되고 И потом молиться по Слову Божьему, чтобы это могло 우리가 исполняться. 그렇게 믿음으로 선포할 때 Веры провозглашать. 여호수아와 갈렙 같은 그러한 축복의 은혜들을 체험하게 될 것입니다. Когда мы испытаем благодать благословения, которые испытали Иисус Навин и Халев. 자, 우리 기도하겠습니다. Давайте будем молиться. 우리 지난번 말씀드린 것처럼 10분 이상 기도, 10분 이상. Но это минимум 10 минут надо молиться. 그리고 여러분 뭐 20분 기도할 사람 20분 기도, 30분 기도. Кто хочет, потом молится еще 20-30 минут. 그리고 집에 가시면 됩니다. И кто хочет, может пойти домой. 추우니까 여러분들 조심해서 돌아가시고. Там просто холодно, я желаю, чтобы вы двигались 그리고 집에 осторожно. 가시면서도 계속 기도할 수 있어요, 기도. Но по дороге домой, 계속 чтобы постоянно 내가 молились. 생각이 계속 말씀 생각하는 거예요, 생각. Для того, чтобы всегда размышлять над Словом Божьим. 주여 내가 그리스도와 함께 살고 있습니다. Господь, я живу со Христом, со 난 Словом 과연 Божьим. 말씀을 따라 살고 순종하고 있습니까? Я иду в послушание Слова Божьему. 내 삶의 축복이 과연 이루어지고 있습니까? И в моей жизни исполняется благословение. 그것이 무엇입니까, 주님? А в чем это 이것을 좀 누리기 благословение? 원합니다. Хочу это видеть. 이것을 보기 원합니다. Хочу это увидеть своими 이것은 глазами. 구원받은 자에게 주신 은혜예요. 다 구원. Это благодать, данная тем, кто получил 그것을 спасение. 다 포함하고 있다는 것입니다. Это все находится там. 우리도 가나안에 들어가야 되지 않겠습니까? Нам тоже нужно войти в Ханаан. 그리스도와 함께 모든 풍요와 축복을 누려야 하지 않겠습니까? Со Христом наслаждаться благословением с избытком. 하나님께서 우리에게 주시고자 원하는 모든 것들을 다 이루는 그것을 봐야 되지 않겠습니까? Видеть своими глазами, как Бог исполняет то, что обещал Он нам. 말씀의 시대, Время Слова. 말씀이 이루어지는 것을 보는 시대. Эпоха, когда мы видим, что исполняется Слово. 여호수아와 갈렙 같은. Как Иисуса Навина и 자, Халева. 우리 주여 삼창하고 기도하겠습니다. Будем молиться трижды, призвав Господа. Господь, Господь. Господь, Господь.